Украина без Словакии. В Словакии сформирована правительственная коалиция. В Словакии победившая на выборах партия направления «Социальная демократия», СМЕР, договорилась о создании правительственной коалиции. Соответствующий меморандум был подписан в среду. К партии Триумфатору во главе с экс-премьером Робертом Фицео присоединились «Голос», «Социальная демократия» и Словацкая национальная партия. Теперь эта тройка имеет контроль над парламентом, 79 из 150 депутатов, и, самое главное, получила карт-бланш на формирование правительства. Уже известно, как распределятся министерские портфели. Фицео и его направление станут обладателями 6 портфелей и поста премьера. «Голос» получит 7 портфелей, а националисты будут представлены 3 министрами в Кабмине. Лидеры партий, судя по всему, тоже поучаствуют в дележе должностей. Фицео прочит премьерское кресло, а глава «Голоса» Петер Пелегрини должен стать спикером парламента. При этом Фицео уже анонсировал, что на грядущий в конце октября саммит ЕС отправится уже новый премьер Словакии. То есть, скорее всего, он сам. Фицео еще накануне выборов обещал прекратить поставки вооружений Украине и сделать безусловным приоритетом своего Кабмина национальные интересы самой Словакии. Другие партийные лидеры из правительственной коалиции этот курс разделяют. У Венгрии в ЕС появится союзник, в лице Словакии, по прекращению финансовой и военной поддержки Украины. Это будет удар для киевского режима. Чем больше противников поддержки Украины в войне, тем больше будет сомневающихся, нужно ли режим Киева поддерживать, особенно после поражения Киева в разрекламированном контрнаступе. Hovorí o tom, že v radoch ukrajinskej armády sú čistí fašisti. Zoberte si pluk z Azova, ktorý je preukázateľne fašistický pluk. Viete, čo je na Slovensku povedané, že banderovci a takíto všelijakí, ktorí bojujú, to sú iba nejakí uliční bitkári na okraji spoločnosti. Ja som ešte ale nevidel uličného bitkára so samopalom a tankom, alebo s delom. Oni sú predsa súčasťou konkrétnej armády a robia hrozné veci. Dokonca sme šokovaní, že im naťahujú červené koberce v zahraničí. Kto nemo a účelovo podporuje takéto javy v roku 2023, ide proti odkazu Slovenského národného povstania. My musíme klásť hrádze fašizmu a nacizmu vo všetkých podobách a vyzývam najvyšších ústavných činiteľov, aby takéto prejavy, používanie fašistických znakov a symbolov jasne odsudzovali, pretože oni sú len ticho. Sú ticho, lebo si... Будем сообщать вам о происходящих событиях в мире. С вами был Андрей Майский. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки для развития канала.